За все благодарите. Боже, уж не ошибка ль тут какая, когда тоска нам сердце гложет, благодарить, не умолкая. За все благодарите. Боже, ты никогда не ошибался, ты хочешь, чтоб земной прохожий благодарил и улыбался. За все благодарите. Боже, за доброе еще понятно, благодарить за злое тоже и тяжело, и неприятно. Благодарить, когда обидно, и слезы спазмой давят горло, когда глядят на нас ехидно глазами острыми, как сверла, когда ближайший из близких не верит больше нам на слово, и за спиною нашей низко на клевету и зло готовы. Благодарить, когда недуги одолевают ежечасно, когда дела не просто туги, а просто-напросто ужасны. За все всегда благодарите. Кому сказал ты это, Боже? Тобою, избранной элите, тем, кто вместить все это может. Искупленным твоей любовью сказал слова ты эти мудро, исполненным к тебе любовью понять легко их и нетрудно. Что наши временные слезы в сравнении с будущей славой? Обиды, горести, угрозы — ничто во время переправы. Нам берег виден в отдалении, там нас Спаситель ожидает. Немного мужества, терпения, а там и вечность засияет. Нас Бог от ада спас навеки, и потому не говорите, что бурные и опасные реки, плывя по ним, благодарите. Опасней вечная погибель, ужасна вечность без спасения. Извилист путь наш, но изгибы имеют смысл и назначение. Ты не ошибся, мудрый Боже, ты прав, Он наш Спаситель. И вызывают дрожь по коже слова: за все благодарите. Аминь.